Хребет Чихачева. Здесь обитает трансграничная группировка снежного барса. Ирбисы легко переходят границу России и Монголии. Для них не существует административных преград. Возможно, этот факт спас снежного барса от полного истребления на Алтае. Сергей Спицын более 10 лет занимается изучением снежного барса. Ему первому удалось получить его фото в этих местах. Сергею предстоит исследовать несколько горных ущелий российской части хребта Чихачева.